Водник до відео QR-коди. Так, а ну зайдемо. Зайдемо зараз, це закриваємо. Зайдемо зараз в QR-коди. QR-коди. giờ khung được chế răng Я лью кристалл и чиндел моё, мечтал, теперь моё. Представляете, мечтал, теперь моё. Мы зараз сделаем новый QR-код. Откроем мой фотошопчик. Зараз сделаем новый QR-код. QR. -код. QR, -код. QR, -код. QR. Код. QR. Код. Так, капсулка Alt-Shift. Знаете, колись в свое время я занимался разными вещами, то есть там обучался тому самому фотошопу и некоторые мои знакомые казали, что ты хуйней с братан, давай ну, серьезным чем-то занимайся. И я вам скажу по жизни так, если вы что-то хотите чем-то заниматься, занимайтесь, не слухайте вообще никого. Ну, не, не дозволяйте комусь решат за вас, чем вам заниматься. Мне мой один, мне мой один знакомый сказал, да ты хуйня по жизни страдаешь, братик. Не страдай, херней. А зараз я это просто, А зарез я просто кайфую то, чем я занимаюсь. Понимаете? тут а, копировать, копировать, копировать образы, новый слой, скопировать на новый слой, дублировать слой, дубликат слоя, окей, okay. надо всегда, всегда передублируйте слои, люди, если вы занимаетесь фотошопом, всегда передублируйте слои, то, что это меня столько раз спасало, не поленится просто, это очень важно, это очень важно. І сохраняйте в різних ще форматах. Це теж дуже важно. Буває не сохраниш типа, да, Типу ну, нафіг проєкт зберігати, Там не, не сильно довго роботи. Но коли потім перероблюєш, то вказується дофіга роботи. До не поліниці хранить там в двох форматах. Повірте, це вам поможет. Я вот мечтал, и теперь мое мечтал. вот компания. Вот я мечтал, и теперь мое мечтал. Теперь мое. моим меркам. От компании Desio. Давайте зараз его покажу вам сначала, как он выглядит, а потом мы его Кстати, совершенно забылся. Все вот, моим меркам. После этого я мечтал, и теперь мое. Мечтал, и теперь мое. Это обзор! You know, на костюмчик пошитый специально. Это обзор! You know, на костюмчик пошитый специально для меня на заказ. Представляете? По моим меркам. От компании Desio. Давайте зараз покажу вам сначала, как он выглядит, а потом... Так, ты кто? Я Ахиллес Синпелея. О, доброго дня. Так, она на работе Екатерина Рычагова Тоби привет Татка Чадова Привет Рычагова Екатерина Привет, люди, всем привет Я трошки занятый Трошки занятый Представляет примеры. Кстати, совершенно забылся. Сегодня, чтобы вы понимали, суббота, 18 травня, на часах пол шестой. 30 минут, короче. Ну, вы поняли, 18 Погнали обозревать. Короче, ценим вот такие вот костюмчик. Я брал с манжетами. Брал, чтобы он трошки был на меня, типа, как со складочками просил. Чтобы... Так. А я не понял, а где... А где часть видео? назад? Вот где да, она, эта часть видео. Я уже думаю, где оно делось? Я здесь не подтяг, другое видео. Добрый хоть ничего не сделал, а то потерялось бы. Я мечтал и теперь... Так, да, класно. Давайте зараз оценим, как оно выглядит на мне. Я мечтал, и теперь моё. Мечтал, теперь моё. Так, добавить. Громкость. Добавить. Глубокие карманы. Штаны просил, чтобы трошки висело на меня, то, что я не люблю. Вот, знаете, вот так ровненько. Так, надеюсь, мы тут чат не зависает. Чат. Всем привет, люди. Делаем видосик. Зараз трошки повозилися с... Костюмчик пошитый специально для меня на заказ. Представляете, по моим меркам. От компании DSUA. Давайте зараз его покажу вам сначала, как он выглядит, а потом его примеряем. А який был поначалу QR-код у там, да? Я не помню. Ага, ну давайте зайдем зараз раз видео выкладывание проекта. наверное чуть вырежу маска я мечтал и теперь моё мечтал теперь моё все просто все просто Ставить видеодорожку, генератор мультимедиа, титры и текст. Так, люди, перезапускаю трансляцию. приходьте зары на новую ю-но. You know. Погнали.